Сегодня будем рассаживать гиностему. Гиностема пятилистная, Джао Гулан называется еще, и называется южный женьшень или женский женьшень. Очень-очень ценное лекарственное растение. В Китае в 1991 году на конференции было признано одним из 10 лучших лекарственных растений. Свойства у него близки к свойствам женьшеня, но обладает более выраженным противодиабетическим действием. В принципе, у нас в основном его берут именно для лечения диабета, но это не все его свойства. В Китае считается, что это растение дарит такое неслыханное, невиданное долголетие. Ну, это, конечно, нужно проверять. Я думаю, что нет таких серьезных научных данных. Ну, такие легенды ходят, что люди там до 120 лет доживают в том регионе, где растет это растение, где его употребляют в виде чая. Еще что скажу о нем. Вот у нас люди обычно стараются, ищут, вот мне звонили, искали сладкие, со сладким листом. А вот на зарубежных сайтах наоборот пишут, что более целебным является форма, которая имеет горечь. Вот у меня горько-сладкий вкус у листа. Горечь не такая, не сравнить, конечно, там с брами или с деревом ним. Мягкая горечь, но сладкий вкус очень ярко выражен. То есть она горько-сладкая, вот такой необычный вкус у нее. Мне как-то не попадались другие растения, чтобы вот и горечь, и сладость были так выражены, в таком именно соотношении, что-то не встречала я. Что еще делает растение? Это адаптоген, иммуностимулятор. В косметологии применяется как антивозрастное средство и очень хорошо смягчающее кожу. То есть она реально, вот отвары смягчают кожу. В Китае им лечат больных СПИДом. Считается, что благотворно влияет на выработку лимфоцитов. Применяется при циррозах печени, при гепатитах, восстанавливает паренхиму. Кроме того, у него вообще много действий. То есть такое общеукрепляющее у него действие. То есть оно как бы благотворно влияет на разные системы, гармонизирует системы между собой и на каждую систему благотворно влияет. Ценное, действительно полезное лекарственное растение. Пить его приятно. Пьется в виде чая. Молодые листики можно добавлять в салат. В сочетании с другими растениями горечь пропадает, ее не чувствуешь. То есть спокойно можно его употреблять в пищу сырым, без всяких проблем. Вот так просто жевать листья, наверное, не очень-то кому понравится, а в салатике уже пойдет нормально. Давайте сегодня я буду его рассаживать. Тут у меня такой типа рассадничка, то есть я их здесь укореняю, а потом уже, когда они немножечко разрастаются, возьмем, например. Вот еще что хотела сказать. Растение крайне плохо транспортируется, очень плохо. То есть приходит буквально, когда его получаешь, вот или я отправляю, или мне приходит, буквально там вот корень нормально, а надземная часть, листья превращаются ни во что, они просто практически исчезают. То есть остается голая плеть и корень. Пугаться этого не нужно, она 100% укоренится, никаких проблем с ней нет. У меня она растет в открытом грунте. Вот при -4 листья, те, которые были на опоре, они погибли. Растение, конечно, уцелело. А листья, которые лежали на земле, даже листья не погибли. Ни плети, ни листья, все уцелело. Само растение, по данным из литературы, выдерживает -18, но я не могу проверить, у нас не бывает такой температуры, поэтому я не могу поручиться, что это правда. Вот -4 растение вообще без проблем выдерживает, никаких там даже угрозы для жизни ему нет. Видно, что удалось достать вот такой вот. Вот этого уже можно вот сажать. Даже можно, в принципе, вот здесь листья, видимо, обгорели. Нет, вот есть вот маленькая, вот такая маленькая веточка. То есть если вот так вот отделить, сейчас я это сделаю. Вот буквально будет вот такая голая ветка. Здесь корни. И вот такая малюсенькая, вот тут даже еще листика как такового, вот он только-только начинает. Вот это уже будет расти, выживет. Потом у него вот отсюда, вот место, где был лист, пойдут побеги. То есть это очень живучее растение, просто очень. Я не знаю даже, что должно произойти, чтобы это растение погибло. У меня ни разу не случалось такого. Их много вырастило, но никаких потерь у меня не было. Кроме того, у него абсолютно нет никаких вредителей и никаких заболеваний на нем я тоже не видела. Единственная проблема, с которой можно столкнуться при выращивании гиностемы, это солнце. Она абсолютно не переносит прямых солнечных лучей, вот особенно в полдень,
особенно в жаркое время года, летом. Листья сразу моментально паникают и не расправляются до тех пор, пока солнце не уйдет, и еще несколько часов может быть. В общем, вид грустное растение, нет смысла. Нужно сажать в полутени, может быть, даже в тени. Может быть, лист будет там чуть поменьше, или, может быть, не так быстро будет расти, но в целом, так по моим наблюдениям, не любит она солнце, не выдерживает абсолютно. По крайней мере, нашего южного солнца она не выдерживает. Может быть, в других регионах нужно сажать, посмотреть, переносить ее с места на место, найти для нее местечко и только потом высаживать в открытый грунт. А можно просто выращивать в горшке или в какой-то емкости или в ведре, потому что можно всю зиму, она растет прекрасно, без всякой досветки, просто на подоконнике. Всю зиму, пожалуйста, вот свежие листики для чая, для салата всегда есть. Ну, в общем, давайте вот эту вот мы посадим. Ну, я думаю, так проблем не будет с посадкой. Можно немножко оборвать. Так, листья, эти корни не нужны. Все это готово. Ну, в принципе, можно накрыть тепличкой. Вот если вот совсем вот такое вот маленькое растенице, вот такусенькое, конечно, тут надо постараться, во-первых, эту почку оставить на поверхности. Ну, хотя в любом случае он найдет способ, как выйти на улицу. Вот. А если вот такой вот у нас будет, например, вот такой вот. Такой. С этим вообще никаких проблем. Это уже готовое абсолютно растение. Можно уже даже его вот здесь вот отрезать, чтобы он ветвился. Можно еще дать порасти, потом отрезать. Это уже такой взрослый парень, можно сказать. Он уже хорошо прирастет, приживется. Все листья убираем. Веточки убираем ненужные. Ну, вообще растение абсолютно неприхотливое. Никаких вот, вообще никаких проблем. Единственное, что, конечно, так как эта лиана растет быстро, полив нужен. Засуха его не устроит. Ну вот. Вот такое вот чудесное растение. Всем рекомендую выращивать. Хлопот никаких, польза, несомненно. Всем желаю крепкого здоровья.